Война. День 202. Ситуация на фронтах. Подсчет российских потерь в ходе украинского контрнаступления продолжается. Только за вчера независимый блок Орикс насчитал 99 единиц техники, в том числе 14 танков, 12 самоходных артиллерийских установок, 7 реактивных систем залпового огня и 3 самолета. Но похоже, подбивать весь список потерь еще рано. Альянс Свободы. США предоставили очередной пакет военной помощи Украине на сумму $675 миллионов. Он включает снаряды GMLRS для HIMARS, 4 105 мм гаубицы М119 и 36 тысяч снарядов к ним, противорадиолокационные ракеты HARM, 100 бронеавтомобилей Humvee, 1,5 миллиона патронов для стрелкового оружия, 5000 противотанковых систем, 50 бронированных медицинских машин и 1000 155 мм кассетных снарядов ФРАМ с противотанковыми минами. Эти снаряды предназначены для дистанционного минирования площадей против танковых прорывов на расстоянии до 16 км. В каждом снаряде находится 9 мин, которые реагируют на электромагнитные сигнатуры бронетехники и поражают ее кумулятивной струей. Восток. Украинские войска продолжают выходить к государственной границе в Харьковской области, откуда отступили россияне. На сегодняшний день известно, что в ходе украинского наступления было освобождено более 6000 квадратных километров территории. Суммарно же, по данным аналитика DevMoon, за 3 месяца боев Украина потеряла 1580 квадратных километров, в основном при отступлении из Лисичанска, но при этом освободила 11499 километров, и разница составляет 9919 километров квадратных в пользу Украины. Это 7,7% от всей территории, причем 6,9% было освобождено за последнюю неделю. Украинское наступление на востоке продолжается, хоть и темпы его снизились. Сегодня известно о том, что украинским войскам удалось зайти в Светогорск, и тем самым они угрожают российским войскам, занявшим оборону на левом берегу Оскола. Бои за Лиман продолжаются. Поступают сообщения, что ЗСУ вошли в Белогоровку и успешно форсировали Северский Донец, и теперь путь на Кременную открыт. Далее бои за Спорное, Солидар и на подступах к Бахмуту. Появились кадры украинского наступления в Песках с использованием танков и БМП. На них ЗСУ не удалось прорвать оборону, и им пришлось отступить, понеся потери. 2 танка было подбито и оставлены на поле боя. Юг. Генштаб Украины сообщил о освобождении села Высокополье и ряда других сел, хотя кадры о том, что они уже заняты ЗСУ, были еще неделю назад. Тут стоит отметить, что тактика таких сообщений у Украины кардинально отличается от РФ. Официально о освобождении сообщается, когда фронт отодвинут на достаточное расстояние и угроза потери населенного пункта устранена. Поэтому можно судить, что войска действительно продвинулись дальше, о чем сообщали различные аналитики. Так, сегодня есть информация о том, что российские войска отступили из Киселевки и даже показывают спутниковый снимок, якобы подтверждающий это. Но кадров от украинских войск пока не было. Наступление в Херсонской области продолжается. Спасибо за просмотр, не забывайте лайки, подписку, комментарии и колокольчик. И большое всем спасибо, кто поддерживает канал финансово. Пока.